Здравствуйте, меня зовут Виталий Михайлов. А работаю я в компании Волстаф. Волстаф это рекрутинговая компания. То есть 10 лет я возглавляю компанию, которая занимается подбором персонала. А еще я работаю в Европейской бизнес-ассоциации. Я глава HR комитета Европейской бизнес-ассоциации, где собираются самые умные и самые серьезные HR в Украине. Вот, а поговорим сегодня мы о рынке европейского труда. А начнем, наверное, с Украины. Вот. Как вы думаете, сколько людей живет в Украине? Правильно, 45 миллионов. А возможно больше, возможно меньше. Из этих 45 миллионов всего 20 миллионов являются так называемыми экономически активным населением. То есть это потенциально те люди, которые должны работать. Да? То есть есть 45 миллионов, осталось 20. Вот. на самом деле из этих 20 миллионов официально работает очень мало всего 10 миллионов то есть 10 миллионов украинцев работают официально и платят налоги вот теперь перейдем к европе как вы думаете сколько украинцев работает в европе и в америке много на самом деле точных цифр нет вот различные специалисты говорят о том что работает от полутора до пяти миллионов украинцев. Какие же страны, то есть где работают украинцы? На самом деле, как ни странно, больше всего украинцев всегда работало в Российской Федерации. То есть есть такие цифры, что в Российской Федерации до, скажем, последних событий работало около 2 миллионов украинцев. Думайтесь в эту цифру, 2 миллиона. Дальше. Вторая страна по привлекательности и по количеству украинцев является Соединенные Штаты Америки. То есть в Соединенных Штатах Америки работает около э, полумиллиона, 500 тысяч украинцев. Также популярна является страна Польша, это еще полмиллиона. Ну и пошли такие страны, как Германия, Великобритания, Венгрия и так далее, и так далее. Вот. Итого в целом мы получаем 5 миллионов. Представляете, 5 миллионов ⁇ это то количество людей, которые постоянно работают за границей. Вот. Вопрос, хотите ли вы, да, хочу ли я работать в Европе? Последние опросы молодежи говорят, что да. То есть около 80% студентов молодежи заявили, что, окей, да, мы рассматриваем вариант учебы, жизни и работы в Европе. Что с этим делать? Ответ простой. Собирать чемоданы и ехать в Европу. С одной стороны. Но с другой стороны, ждут ли нас в Европе, ждут ли нас в Соединенных Штатах Америки, ждут ли нас, не знаю, в Российской Федерации. Давайте еще. По статистике, из 5 миллионов, 70% людей, которые живут и работают за рубежом, это мужчины. Опять же, в основном они работают все-таки тяжелый физический труд, это стройка. 40%, 30-40% это женщины. Где работают сегодня женщины из Украины? Женщины работают по хозяйству, то есть они работают в семьях, они присматривают за больными, они нянчат э, буржуйских детей и так далее, так далее, так далее. То есть если мы говорим, что молодежь, которая вот эти 80 процентов, которые хотят поехать в Европу, э, и они будут работать в офисах, наверное, это неправда. Вот, они будут работать на тех же стройках. Они будут работать в супермаркетах, они будут работать на заправках, вот. они будут работать на складах, они будут собирать клубнику и так далее, так далее, так далее. Это с одной стороны, с другой стороны, да, есть какое-то количество высококвалифицированного персонала, которые действительно работают в офисах, которые работают в международных компаниях, в, да, в Париже в Лондоне, которые находятся в столицах городов, у которых хорошие европейские заработные платы. Но опять же, этими специалистами и профессионалами они стали здесь. Да? Они прошли какую-то карьеру в Украине и потом компания им предоставила такую возможность. Вот. Есть еще у нас одна категория персонала, это IT персонал. Это программисты, которые в принципе им все равно где работать. Они могут работать теоретически, могут работать в Украине, они могут работать в Польше, они могут работать в, в Словакии, в Чехии и так далее, так далее, и так далее. Вот для этих специалистов действительно есть работа не строителей, не собиральщиков э, тачек в супермаркете и охранников, а у них есть действительно работа по специальности. То есть человек программирует в Украине, человек программирует в Польше. Другой вопрос. Нужно ли ему ехать в эту страну? Почему? Потому что на самом деле заработные платы IT-специалистов, заработные платы программистов в Украине, они соотносимы с заработной платой тех же специалистов в Европе. Есть такие страны, где, например, та же Польша, где заработная плата айтишников такая же и даже ниже, чем в Украине. Вопрос: зачем IT-специалисту ехать в Польшу, зачем IT-специалисту ехать в Болгарии? Причина может быть, наверное, одна: это все-таки уровень жизни. Почему? Потому что и, и, и социальная защищенность, это отсутствие тех же военных событий, это определенная политическая стабильность, и это, скажем, общий уровень жизни. То есть, да, человек будет зарабатывать столько же или меньше, чем он зарабатывает сегодня но у него будут, будет определенная стабильность и уверенность в завтрашнем дне. С одной стороны. С другой стороны, родина, семья, друзья, школа, институт и все, что, да, то есть вся вот эта культура, она осталась здесь. Поэтому моя рекомендация оставаться здесь. Работать, зарабатывать деньги здесь и тратить эти деньги здесь, поднимать экономику Украины. Хорошо, если э, вы спросите меня уезжать или не уезжать с, из страны, мой ответ будет категорически нет. Почему спросите? Нет. Ответ простой: молодой человек или девушка, вы попадаете в Европу. Сколько пройдет времени, прежде чем вы трудоустроитесь в хорошую иностранную компанию, например, Coca-Cola, Procter Gamble, Philip Morris и так далее, и так далее. А вы знаете, что у всех этих компаний есть представительство и бизнес большой, хороший в Украине. А вы знаете, что им требуются хорошие, молодые специалисты. Вы знаете, что там есть открытые вакансии. И поэтому для того, чтобы попасть в эту компанию, вам всего-навсего нужно отправить туда свое резюме, прийти на собеседование, пройти несколько туров и получить предложение о работе. Если вы уезжаете в Европу, с чего вы начинаете? Правильно. Вы начинаете с того, что вы учите локальный язык той страны, в которую вы приехали. Сколько у вас уйдет времени на то, чтобы выучить чешский язык? Сколько у вас времени уйдет на то, чтобы выучить болгарский язык? У кого-то полгода, у кого-то пять лет, а у кого-то вся жизнь. И все это время вы будете человеком второго сорта, человеком третьего сорта, человеком четвертого сорта и так далее. А уже сегодня, уже через неделю, уже через месяц вы можете работать в Украине в такой же международной компании, в таком же офисе. Все офисы одинаковые во всем мире, в международных компаниях. Поэтому идите, подавайте свои резюме, и все у вас будет хорошо. Если говорить об уровне этих компаний международных, они во всем мире одинаковых. Очень сильный бренд работодателя, белая заработная плата, социальный пакет, все согласно э, экзота, страховка, служебный автомобиль, если он требуется, обучение, тренинги, карьерный рост и так далее, так далее, так далее. Вопрос, зачем вам ехать за границу, если за граница давно уже приехала к нам? Если мы говорим о стандартах, если мы говорим о стандартах, э, которым должна соответствовать компания, где вы хотите работать, у нас полно европейских компаний в Украине. У нас офисы практически всех международных компаний: Google, Microsoft, американские, вот, европейских очень много. Все все продуктовые компании имеют здесь офисы. В этих компаниях, как правило, первое лицо э, это иностранец. Некоторые позиции возглавляют сейчас украинцы. Например, компания Microsoft. Вы знаете украинцев. Вот. Один из них сейчас работает в администрации президента. Хорошо. Поэтому, смотрите, европейские стандарты, они давно в этих компаниях работают. Сейчас очень важно, и люди говорят о корпоративной социальной ответственности, да, что компания должна быть социально-ответственная. То есть компания должна следить за окружающей средой, компания должна помогать социально неактивным слоям населения. Вот компания должна отвечать за экологию, садить деревья, компания должна сохранять леса, меньше использовать бумаги в офисе и так далее, так далее, так далее. То есть, да, в Украине э, есть компании, у которых очень развита социальная корпоративная социальная ответственность. Вот, да, мы учимся с каждым днем. Для молодежи это очень важно, чтобы компания не только зарабатывала деньги, но еще помогала э, там, детишкам в детском доме. Это очень важно. Другие стандарты. Стандарты работы, они, в принципе, там, если мы говорим о рабочем месте, они уже давно европейские. У нас у всех просторные офисы, у нас у всех хорошие столы, у нас у всех э, отличный интернет, у нас новые компьютеры, у нас отличная мобильная связь, у нас есть определенное программное обеспечение, у нас в офисе тепло, светло приятно. У нас есть, нас поят чистой водой за счет компании, нас кормят печеньками, мы не перерабатываем, у нас есть отпуск, у нас есть больничный, вот, все что угодно. Живите и работайте в Украине, и будьте счастливы.